Всем привет! Вы на канале Вика ТВ. И сегодня мы будем играть в новую игру, ново-старую, под названием One Level. Первый уровень, вроде как перевод. Ладно, погнали. Так, управление. Прыжок. Пауза. Так, надо куда-то тебя поместить. Пауза, ладно. Подсказка, хорошо. Так. Тут все просто. Так, надо ключик взять. Так, сейчас возьмем ключик. Все, у нас дверь открылась. Отсорб ее тут. Ой, что? Или стоп. Тут или просто. Тут все просто. Наоборот, если прочитать. Просто лево-вправо по-другому чуть-чуть сделано. Ну, не так уж и сложно, в принципе-то. Ну и зачем? Что? Ну зачем? Так, давайте сейчас возьмем ключик. Блин. Так, давайте заново. Как нам перепрыгнуть его? Тынь. Так, все, бежим. Ой. Мы теряем управление. Ну, блин. Бежим быстренько. Ну, блин. Мы теряем управление. Смотрите, поза человечка. Так, берем ключик. Дверь у нас открылась, а вот значки пропали. На выходе стоим, нормально, ждем кого-то. Имейте терпение. А где ключик? Так. Иметь терпение, просто подождать. Зазеркалье. Хорошо, у нас зазеркалье. А как здесь прыгнуть? Может, я просто не допрыгну? Так, сейчас допрыгнем. Попытаемся. Да, тут можно допрыгнуть. Так, все, забрали ключик. Идем сюда. Идем. Да. Не устал еще? А что уставать-то? Так, нужно 2 теперь ключика собрать. Хорошо. 2 ключика. Нет, 3 ключика. Так. 4 ключика. Берем. И еще ключик. Ну, блин, бегать туда-сюда. А если мы умрем, то у нас все спадет. Так, все открылось. Хорошо. Проходим игру. Уровень. Игру, блин. Блин. Мне кажется, я не успею. Опа, побежим. Да, не успею. Давайте еще раз. Так, быстрее бежим. Пробегаем. Так, версия... Там что было? Так. Версия для слабовидящих. Хорошо. Я не совсем, так скажем, вижу прям уж плохо в телефоне. Ну ладно. Какой тяжелый ключ. Так, мы его не берем. Значит, надо толкать, наверное. Вот это пока игра полегче в начале. Ну, там, если вы не знали, кто Роман Флэк играет в похожую игру, там немножко посложнее. Вот. В смысле? Куда он идет? Алло. Блин, мы сдохли. Сейчас. Он типа сам идет. Блин, это сложно? Ну, немного. Так, Мираж. Хорошо. Ну, не хорошо.
И чё? Так, мы прошли. Переверну телефон. Дом вверх дном. Дом вверх дном. Так, ой, не туда пошла. Так, падаем вот сюда. Стоп, мне еще надо ключей много собрать. Вы что, издеваетесь? Так, сейчас. Тут, конечно, не очень удобно играть. Так. Нет, блин. Я вообще запрыгну? Так. Нет, наверное, я не запрыгну. Ну, блин, давай. Нет, тут надо вот так вот поближе подойти. Так, вот сюда надо нажать, да? Угу. Все, дверь открылась. Бежим. Неудобно, но ты справишься. В смысле неудобно? Неудобно то, что вы мне 5 раз, ну не 5 раз, много раз будете ключик в разные места сувать. Да. Так. В один угол, в другой угол. Да, наверное. Да, сейчас и в этот угол, потом опять куда-нибудь туда запендюрит этот ключ. Так, давай, запрыгивай. Тут хотя бы рядышком. Так, все, дверь открылась. Так, копий много, оригинал 1. Так, я не буду оценивать. Ну, мне кажется, что это вот здесь вот это вот ключ не оригинал, потому что... Так, то есть мы погибаем, да? Мне кажется, что оригинал возле двери. Ну, что-то как-то так кажется мне. Нет, оригинал не возле двери. А этот... Это тоже не оригинал. Ну, это не оригинал. Это что как-то... Какое это вообще? Да. Нет, это не оригинал. Но я так и думала, потому что... Так. Это тоже не оригинал. А это я проверила? Да, это не оригинал. Ой. Так, идем. Осталось еще 3, так скажем, ключа. Так, ну, блин. Я уже много раз подохла. Так, надо аккуратненько сейчас сделать вот это вот. Мне кажется, вот этот ключ. Вот этот ключ? Вы что, издеваетесь? Я, блин, все ключи испробовала. И в итоге самый последний, да, кажется? Нормально. Ну, нормально вообще. Что нам стоит мост? Что нам стоит мост? Или стоит? Блин, что нам стоит мост построить? Типа загадка. Ну, блин. Может, как надо прыгать много раз? А как это прыгать? Так, может, тут камушки надо забрать? Какие-нибудь. Ой, я сдохла. Так, что-то как-то я не знаю даже. Просто думала, типа, ну, нарисовать. А может, просто невидимое будет? Нет, видимое. Может, тут есть это, просто не видно? Нет. Ладно, давайте я посмотрю подсказку, и я продолжу. Так, смотрите, подсказка. Найди на карте платформу и удерживая ее пальцем, передвигай ее как мост или лифт. Окей. Ну вы серьезно? Ну спасибо. Так, ты допрыгнешь? Да, молодец. Все, убегаем. Нужен бинокль. Приблизить нельзя, но вроде бы как видно. Я надеюсь, здесь не будет много ключей. Так, все хорошо. Бежим. Ключ дистанционного управления. Не он, да?
Тут уже, так скажем, ну, не пройти. Так, что здесь можно взять? Ну, ключ один, может, его надо нажать надо. Я на него просто нажала, и все. Тут надо пошевелиться. Ой-ой, он идет сам. Алло, он сам идет. Как это? В смысле, стойте. Я сейчас сдохну стоять. Эй-эй-эй. А, тут... Но прыжок не получается, кстати. Блин, стоять. Стой. Нет. Давайте я посмотрю подсказку. Нет. Надо самим подумать. Может, ну, блин. Ну, как будто ветром несет вот сейчас. Вот, видите, едет. Тут надо пошевелиться. А просто как прыгать? Может, надо... Я не знаю, как... Давайте посмотрю подсказку, мы опять продолжим. Смотрите, тут, оказывается, все легко. Наклоняя телефон, перемещая игрока по карте. Хорошо. Как мне ключ? Так, сейчас я так вот возьму ключ. А что надо? Так. Аккуратненько сейчас действуем. Стараемся аккуратненько действовать. И самое главное не сдохнуть. Так, опять ключ возле шипов. Так. Все, дверь открылась. Хорошо. Проходим. Брат, только держись, хорошо, держусь. Так, это землетрясение. Так, быстренько. Берем ключик и сваливаем. Не проходи мимо. Мимо ключа или чего? Так. И что я его взяла? Может, надо... Не знаю. Как-то дверь может сломать. Так. Давайте это еще раз. Не проходи мимо. Может, нажать надо? Нет, на ключ не нажимается. Ну, не берется, точнее. Так. Ладно. Ну вот, ключ взяла. Такой я сдохла. Нечаянно сдохла, блин. Так, ну что мне надо взять? Ключ? Не знаю. Ладно, давайте я еще раз посмотрю подсказочку. Продолжим. Так, у нас такая подсказочка. Нажми пальцем на табличку. Так, ну хорошо. С тобой уже выехали? Нет, не надо за мной выезжать, пожалуйста. Я хорошая. Ну и тупая немного. Так, все, поехали. Возьми себя в руки. Так, у меня он не идет. Так, кстати, не пишите в комментариях, что я тупая. Я знаю, что я тупая. В принципе. Сейчас попробуем попереворачивать телефон. И думаю, звуки будут плохие, конечно. Как же без них? Так. Ой, извините, пожалуйста, если как себя в руки взять. А, надо вот так вот. Ой, я сдохла. Реально, сейчас мы вот так вот аккуратненько пройдем этот уровень. Лови момент. Блин, я не ожидала такого увидеть, честно говоря. Так. Ой, блин, не сдохла. Сразу 3 трупика было. Блин. Она. Так, сейчас. Самое главное не сдохнуть, но я сдохла. Конечно, как всегда. Аккуратненько. Не успели. Блин, я сдохла. Нет, не надо, пожалуйста. Да блин, опять сдохла. Нет. Так.
Лови момент и лети. Ну, сейчас, подождите. Нет, я опять не успеваю. Так. Блин, я не успеваю перелетать. Нужно дождаться моментика. Блин, я сдохла. Я молодец. Ай. Давай. На эмуляторе-то, наверное, это полегче делается. Может, просто надо вот так вот лететь? Да. Давайте сдохнем сейчас. Блин, еще раз сдохнем. Просто вот так вот. Блин, давайте еще раз. Да блин, опять давайте сейчас я вот попробую так вот. Смотрите, я поймала ключ и потом умерла. И сдохла. Блин. Ладно. Сейчас попробуем по-нормальному. Ну как? Так, давай. Опа. Пынь. Я сдохла, вы издеваетесь? Так, надо аккуратненько сейчас сделать. Так. Ой, смотрите, я чуть не умерла. Пипец. Ай. Так, извините за слово, которое было. Я просто немножечко уже раздражена, потому что я не могу пройти этот уровень. Хотя он, кажется, что легкий. Для меня он пипец какой сложный. Опять извините. Ой, сейчас, блин, аккуратненько. Надо сейчас еще раз попробовать. Ой, еще сдохну. Я сдохла. Накаркала, блин. Уже, наверное, 3 минуты это прохожу. Аккуратненько не получилось. Так. Я надеюсь, в монтаже это будет у меня хорошо слышно. Я очень надеюсь. Ой, блин. Я не пройду сейчас. Я не могу этот уровень пройти. Я почти прошла вот тут. Аккуратненько надо. Все, наконец-то. Сейчас самое главное не сдохнуть. Вот самое главное. Это будет очень обидно. Ну все. Ладно, давайте на этом моменте закончим. Всем пока-пока. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, комментируйте. С вами была Вика. Всем пока.